В студенческие годы я подрабатывал стажером на заводе. Предприятие граничило с кладбищем, а наша сторожка одной стеной выходила прямо на него. Однажды летней питерской ночью, когда было еще довольно темно, я крепко спал в своей будке. В окно светила полная луна, и вдруг со стороны кладбища раздался громкий стук в стену. Я даже не испугался, а очнулся посреди обширной заводской территории, держа ботинки в руках и пытаясь залезть на столб. До сих пор не могу объяснить, что тогда произошло.